факторов, плюсов, положительных сторон жизни в Дубае. Но, как обычно, в формате нашего видео это будут не просто рассказы, а это наши отзывы, наши мнения и, может быть, советы по данной теме. Почему именно так? Потому что мы не просто туристы, приехавшие на отдых, а мы резиденты этой страны, скажем так, экспаты, имевшие 15-летний опыт жизни за границей в других странах. Поэтому со стороны бывалых я в этом видео поделюсь с вами 10 позитивными моментами жизни в Объединенных Эмиратах на примере жизни в Дубае. Возможно, это будет мое сугубо предвзятое мнение. Я буду стараться аргументировать каждый из пунктов. Вы, конечно, можете с этим не согласиться, и это будет здорово. И то, с чем вы не согласитесь, я вас попрошу написать в комментариях. Либо, может быть, будут моменты, которые я не учла, либо забыла о чем-то сказать, либо, может быть, мы не видим это как плюс жизни в стране. Отдельно еще будет видео про отрицательные стороны. И, конечно, некоторые моменты будут пересекаться. Например, там климат можно отнести как и в плюс, так и в минус. Поэтому сегодня я буду говорить именно о положительных сторонах. Ну что, если вы готовы и вам интересно, поехали! Пункты будут идти не по важности, а просто по списку. Вот первое, с чего я хочу начать, это то, что Дубай является бизнес-центром. Отсюда соответствующие выводы, что здесь очень много офисов, очень много компаний, очень много людей, которые переносят свой бизнес именно в это место, так как до последнего здесь практически не было налогов, поэтому здесь много рабочих мест. Дубай – это город, который вырос из песка и стал крупнейшим по численности населения во всех Объединенных Арабских Эмиратах. В целом, Эмираты – это страна либеральных взглядов, которая стремится к свободной торговле. Она обладает высококачественной инфраструктурой, высокоразвитыми офисами, хорошо организованной туристической логистикой, благоприятным фискальным планом для корпораций и частных лиц и уверенной бизнес-атмосферой. Эмираты тесно сотрудничают с Америкой, ведь они являются крупнейшим потребителем американских товаров с объемом импорта в $8,5 миллиардов. Более чем 700 американских компаний имеют офисы в Дубае и более чем 25 тысяч американцев там работают. А таких стран в Дубае очень много. В основном сюда едут люди по контракту. Мы не исключение, у меня супругу предложили контракт на 2 года. Плюс в том, что 2 года у вас есть гарантированная заработная плата. Плюс основная часть компании прописывает все в контракте, это начиная от вашего жилья, автомобиля, то есть, конечно, соответственно, на какую позицию вы едете, поэтому здесь все прописывается, визовый режим и так далее. То есть мы считаем за плюс тем, что у вас есть 2 года место работы, которое вам гарантированно платит зарплату и выполняет все свои обязательства. Здесь с этим все жестко. Без визы, например, вас не имеют права юзать и устраивать на работу. То есть это огромный плюс. Второй момент, который является положительным, это климат. Да, здесь тепло. Если даже взять материальную сторону того, во сколько вам обходится зимняя одежда, демисезонная одежда, обувь. Все знают старую шутку о том, что там муж с супругой сели посчитать, сколько им стоит одеться и одеть детей на зиму, и решили уехать на зимовку в Таиланд. Так вот, это по сей день актуально. Это действительно облегчает ваш бюджет. Плюс убирает, например, зимнюю резину на автомобиль, убирает грязь, слякоть, снег. Хотя снег для меня это, конечно, положительный фактор, но в данном случае он в этом списке. Жить в теплой стране – это бесценно. Пальмы, морской воздух, лучшие пляжи мира. Всем этим вы можете наслаждаться круглый год. Ну и согласитесь, когда у тебя из окна вместо серого грязного двора видно залив, это восхитительно. Следующая сторона – это финансовая.
Дубай, я думаю, вы слышали о том, что славится своими высокими заработными платами. То есть они, конечно, не такие, как были 5 лет раньше и так далее, но минимум, за который здесь работает русскоязычное население, это 5000 дирхам, что в переводе это где-то $1300. То есть это минимум, за который вы здесь будете работать. Конечно, в зависимости от позиции, уровня и так далее, но вот это минимум. Мы не говорим о том, что жизнь здесь тоже не из бюджетных, и поэтому вся ваша зарплата уходит на проживание. Мы сейчас, еще раз повторяюсь, говорим про положительные стороны. То есть это высокий уровень заработной платы. Также к этому пункту я отнесу низкий процент, например, на кредитную ставку. Связано это с тем, что сторона мусульманская, поэтому, скажем так, процент здесь является харамом, то есть они не могут на этом сильно зарабатывать, и поэтому... Также здесь практически нет инфляции, здесь стабильный курс доллара, поэтому зарплата, которую вы получаете в местной валюте по курсу, не меняется. Следующий момент – это мегаполис. Сегодня мы это отнесем к положительной стороне. Мегаполис подразумевает большое наличие развлечений, там, по сравнению, например, с жизнью на острове. Да, здесь много торговых центров, много развлекательных, увеселительных заведений, много кафе, баров и всего остального. Мегаполис, особенно Дубай, это, конечно, футуристические небоскребы, высотки. Это хорошие развязки, это хорошие автомобильные дороги. Это большой выбор всего, и в каком бы вы районе здесь ни жили, то есть здесь везде есть школы, детские сады, легкая развязка, то есть это огромный плюс. Экспаты не должны думать, что их жизнь в Дубае ограничится работой и сидением дома в 4 стенах. В этом городе есть чем заняться. Вы можете абсолютно бесплатно посещать общественные ухоженные пляжи, гулять в парках, осматривать достопримечательности, развиваться и развлекаться в центрах, ходить в кино, в театры, на премьеры, заниматься спортом. Достаточно насыщенная в Дубае и ночная жизнь. Здесь так много баров и ресторанов, что вы вряд ли успеете побывать хотя бы в каждом из них по разу. Следующий пункт – это мультинародность города. В чем это заключается? 90% всех жителей страны – это приезжие, это экспаты со всего мира. Поэтому отсюда вытекающие последствия. Здесь все разговаривают на английском. У вас хороший шанс попрактиковать свои навыки. Второе, у вас нет проблем абсолютно в питании, потому что в любом супермаркете вы можете найти абсолютно любые продукты российского производства, там и молоко сгущенное, и консервы, и различные каши. Плюс здесь очень много азиатской кухни. Здесь легко найти свинину и все остальное. То есть здесь все рассчитано на то, что основная часть населения – это приезжие. Объединенные Арабские Эмираты могут самостоятельно выращивать и производить многие продукты, но этого объема не хватает на количество всех проживающих. Поэтому львиная доля продукции – это, конечно, импорт. Здесь можно купить, например, килограмм яблок как за $2, так и за 15, в зависимости от страны производителя. Огромный плюс – здесь нет понятия сезонности фруктов. Целый год на прилавках огромное разнообразие как стандартных, так и экзотических фруктов и овощей. Следующий момент, о котором здесь все так любят говорить, это безопасность. Да, это действительно так. Здесь действительно, если вы выйдете днем или ночью там, в магазин или на улицу, вас никто и ничто не побеспокоит, к вам никто не будет приставать, у вас не выхватят там сумочку из рук и все вытекающие последствия. Это обосновано тем, что страна мусульманская, и здесь очень строгие законы шариата. Поэтому воровство и подобного рода все незаконопослушания здесь очень сильно караются. Да, мы можем выйти из дома, не закрыв абсолютно входную дверь и быть уверенным, что к нам никто не зайдет. Мы совершаем онлайн-покупки, нам доставляют их к двери, если нас нет дома, они могут там находиться до самого вечера, вот у порога прям к входной двери, и будьте уверены, что никто это не возьмет и не заберет. Здесь повсюду находятся камеры,
Плюс относительно штрафов. Здесь очень высокие расценки на штрафы. Здесь все боятся нарушать закон, так как за любое правонарушение здесь либо караются по религии, либо очень денежкой карается, либо вас могут даже депортировать из страны, что является самым частым наказанием здесь. Я не могу назвать Эмираты светской страной, но и опять же мы живем вот в таком европейском районе, где я могу выйти в коротких шортах или в юбке и быть уверенной, что меня не забросают камнями. Но я рекомендую вам не перебарщивать, конечно, и все-таки быть всегда бдительным. Во всех больших городах, особенно в тех, где обитает большое количество иммигрантов, наблюдаются проблемы с безопасностью. Дубай же не последовал примеру мегаполисов и по-прежнему остается одним из наиболее безопасных городов в мире. Чтобы вы понимали, например, за кражу здесь могут отрубить руку, за вождение автомобилем в нетрезвом состоянии здесь штраф от $5500 и лишение автомобиля на 60 дней до депортации. Город постоянно патрулирует очень много полицейских, поэтому гулять здесь можно в любое время суток. А достаточно суровые наказания, к которым приговариваются преступники, останавливают тех, кто намеревается нарушить закон. Особенно приятно жить в таком безопасном городе семьям с маленькими детьми. Что я подразумеваю под сервисом? Мне кажется, это больше развитой страны. Например, здесь очень много магазинов, работающих круглосуточно. Здесь есть супер доставка продуктов бесплатно, то есть вы можете все заказать или приобрести, и вам это закажут или привезут домой абсолютно бесплатно. Здесь есть упаковщики в магазинах, то есть вы на кассе сами не упаковываете, есть специально для этого люди. Например, приехав в торговый центр, вы можете оставить авто на парковке, и вам его там, за то время, пока вы будете совершать покупки, вам его помоют. Например, здесь везде чистота. Здесь люди убирают на улицах, здесь моют поручни везде, здесь моют асфальт, здесь моют окна у нас в доме, вот, наверное, раза 4. То есть все вот эти вот стеклянные поверхности, здесь все это поддерживается в чистоте. Здесь есть даже штраф за то, если у вас испачканный, очень грязный автомобиль. То есть в этом плане, конечно, страна радует. Здесь практически у любого крупного магазина есть свой сайт и бесплатная доставка продуктов. Ваш заказ очень быстро обработают, выберут свежие продукты, в отличие от наших стран, круто их упакуют и доставят прямо к вашей двери. Если вас нет дома, весь заказ оставят у порога, а вам на телефон приходит уведомление с фото и временем доставки. Причем, например, скоропортящиеся продукты и нуждающиеся в хранении в холодном месте вам тоже клево упакуют со специальными плюшками, хранящими холод. Взамен от вас просят их только вернуть при следующей покупке, и то это абсолютно не обязательно. Еще раз повторяю, это все бесплатно. Вот так выглядят сообщения, которые приходят вам на телефон. Ну круто же! Еще одна крутая услуга в Дубае – это мобильная заправка авто. Причем в прямом смысле. Если у вас, например, внезапно закончился бензин на дороге, или вы не уверены, что доедете до заправки, вы просто загружаете мобильное приложение, в котором указываете свою локацию и удобное время. Вы можете даже не находиться рядом с авто, службе только необходимо организовать доступ к баку вашего автомобиля. Это очень доступно и не стоит всех денег мира. Еще, например, вы абсолютно везде можете спокойно помыть машину, будь это торговый центр, либо парковка вашего дома. Есть как месячные абонементы, так и разовое пользование, что тоже очень удобно. И, как я вам уже говорила, например, здесь очень много клининговых компаний, которые вы можете как вызвать на дом за дополнительную плату, так и абсолютно бесплатно, несколько раз в год по договоренности с вашим билдингом, они моют ваши окна. То есть вот мытьем окон здесь в доме никто не занимается самостоятельно. Также здесь очень чистые улицы, их также постоянно моют и обрабатывают. Следующий пункт – комфорт проживания.
Он довольно-таки объемный. Что я в это включаю понятие? Например, те, кто живут за границей, в разных странах, я думаю, сталкивались с тем, что здесь является нормой, когда у вас в билдинге, в здании есть парковка, есть бассейн, есть зал тренажерный. То есть здесь это нормально и есть практически в каждом здании. Еще один из пунктов — это, конечно, когда вы живете у моря. То есть это огромный плюс, когда у вас там из окошка видно моречко или небоскребы. То есть это тоже, мне кажется, комфортность. Когда у вас есть пляж в шаговой доступности, и вы можете бывать на море там не один раз в год на отпуске, а в любой ваш выходной или после работы. Комфорт — это когда вы можете заказать по Uber, например, такси, привязав свою карту для оплаты и вбив изначально место локации, куда вам нужно ехать. И тем самым вы даже не обязаны никак контактировать с водителем. И, например, там, когда я нахожусь в такси, супруг может отслеживать мой маршрут. Это какое-то приложение автоматически ему показывает локацию. Комфорт — это когда вы можете дать своему ребенку качественное европейское либо там, английское образование. Да, конечно, это все стоит немалых денег, но суть о том, что здесь есть эти возможности. Здесь очень круто работает система защиты прав человека и защиты животных. В Дубае вы не увидите на улице брошенных там кошечек или собачек, потому что здесь вы являетесь спонсором собственного животного. То есть вы, привезя его в страну, не можете вот так вот выбросить его на улицу, потому что вы за него несете полную ответственность. Есть определенные органы, которые за этим следят. Это тоже, мне кажется, огромный плюс стране. У меня на канале есть отдельное видео, где я рассказывала про нашу квартиру, все тонкости аренды жилья в Дубае, где и как лучше искать, на каких сайтах, хорошие районы для проживания и вообще сколько стоит жить в Дубае. Так что, если вам интересно, в конце видео я оставлю ссылочку, чтобы на этом моменте не останавливаться. Следующий пункт, он может быть и странный, но я это назову инфекцией. Инфекция заражения богатой жизнью. Вы можете себя почувствовать богатым человеком, здесь есть для этого все возможности. Вы можете завтракать, например, на 100-м этаже с видом, например, там, на какой-нибудь Бурдж-Халифа или на Бурдж-Аль-Араб. Вы можете ездить на классных автомобилях. Кстати, вот цены на авто здесь тоже очень низкие, я имею в виду на вторичный рынок. Например, мы ездим на Мустанге, да, он старенький, там ему 11 лет, но мы его взяли за $4000. Это кабриолет с объемом двигателя там 5 и так далее. То есть здесь вы можете арендовать, не знаю, Lamborghini и все остальное. Здесь абсолютно нормально, когда у вас есть няня, либо помощница. Это здесь очень сильно практикуется. И плюс, мне кажется, что для многих важно сказать, что я живу в Дубае. Это круто, это звучит, это понтово. Поэтому если вы из этого числа, мне кажется, то вот это для вас огромный плюс. Повсюду суперкары, дорогущие рестораны с лучшими поварами мира, шикарные пляжи, бренды, логотипы, марки. Дубай – это то место, где понты дороже денег. И еще один пункт, да, я назову это самый-самый. То есть вы живете в городе, в котором все самое-самое. Здесь самое высокое здание в мире, здесь, не знаю, там самые лучшие хайвеи, здесь единственное в мире автоматизированное метро, здесь единственные в мире подобного рода насыпные архипелаги, как Пальмы и так далее, и так далее. То есть вы живете в городе, где каждая вторая вещь вокруг вас, она является самой-самой в мире.
Вот такой у меня получился список. Еще раз вам напоминаю, что это лично мое мнение. Вы с чем-то можете согласиться, с чем-то нет. Я буду рада вас увидеть и услышать в комментариях. Были ли вы в Дубае? Что вам здесь больше всего понравилось? Любая ваша активность на моем канале, она дает огромные перспективы его развитию, поэтому если вам это видео понравилось, жмакайте лайк, подписывайтесь на канал, переходите на другие видео. И я уверена, что то место, где вы находитесь сейчас, самое лучшее в мире. До встречи в новых роликах. Пока-пока!